Продолжаем внеклассное чтение школьной библиотеки за 1 класс. Сегодня мы прочитаем рассказы Николая Сладкова. Первый рассказ называется «Весенняя баня». Ванятка считал себя знатоком птиц. Ему приходилось держать в клетках чижей, чечеток, снегирей, синиц, щеглов, глистов, зябликов. А сегодня вышел Ванятка из школы и видит, на краю снеговой лужи сидят 3 совершенно незнакомые птички, ростом с воробья. Одна черная, другая коричневая, а третья вовсе рыжая. Прыг-прыг-прыг по гуску, по самый хвостик в лужу и накупаться. То грудку окунут в воду, то на задок присядут и бьют тупыми крылышками по воде, трепыхаются в ней. Брызги над ними, как фейерверк, в каждой капельке искорка солнца. Выскочили из лужи и, встряхнув мокрые крылышки, взъерошенные, перелетели на песчаную дорожку. И вот глупыши, давай барахтаться в грязном песке. Песок к перу липнет, измазались все. Не поймешь, какого и цвета стали. Скоро так песком облипли, что и летать не могут. По земле поскакали. Прыг-дрыг, скок. И опять в лужу. Опять над ними солнечный фейерверк, да еще радуга в брызгах. Моются, стараются. Выкупались, вымылись и выскочили на бережок. Ванятка так и ахнул. Воробьи! Все 3 обыкновеннейшие воробьи! Все 3 серенькие, свеженькие такие, чистенькие. А вот вода в луже стала грязной. Понял Ванятка. Воробьи так за зиму измазались, что и на себя стали не похожи. Это они сейчас в бане мылись, зимнюю грязь с себя смывали, с песочком терли. Черный сажу смывал, он всю зиму в дымовой трубе ночевал. Коричневый спал в сыром дупле, в гнилой трухе вымазался. Рыжий в кирпичной стене устроился, в дырке. Вот и стала вода в луже черно-кирпично-коричневой. «С легким паром!» — крикнул Ванятка воробьям и побежал домой, разбрызгивая ногами весенние лужи. Даже птицы моются, да? Следующий рассказ называется «Без слов». «Чего они, дурачки, меня боятся?» — спросила Люся. «Кто боится тебя?» — спросил я. «Воробьи!» В скверике прыгали воробьи. Люся кидала им крошки, а они в страхе улетали. «Почему они улетают?» – удивлялась Люся. Загадала девочка мне загадку. Действительно, почему? Раньше я не думал об этом. Боятся и боятся. На то они и дикие птицы. Но вот девочка хочет их накормить. Воробьи голодны, но они улетают. Почему? «Почему они меня боятся? Я ведь никогда их не обижала!» – говорит Люся. «Ты не виновата!» – успокаиваю я ее. «А кто виноват?» «Мы виноваты, все-все. Одни, потому что всегда птиц обижали. Другие, потому что позволяли обижать». «Ну за что же их обижать? Они ведь маленькие!» «Ничего», — сказал я Люсе, — «ты бросай и бросай им крошки, и они поймут, что ты им друг». Вы думаете, они непременно поймут? Ведь поняли же они, что надо спасаться, когда в них камни кидают. Я им скажу, что я бросаю не камни, а крошки. Ничего не нужно говорить, Люся. Они поймут без слов. «Без слов? А я-то думала, что они дурачки», — сказала Люся. «Птицы
поняли Люсю. Топик и Катя. Дикого сорочонка назвали Катей, а крольчонка домашнего – Топиком. Посадили домашнего Топика и дикую Катю вместе. Катя сразу же клюнула Топика в глаз, а он стукнул ее лапой. Но скоро они подружились и зажили душа в душу. Душа птичья и душа звериная. Стали две сироты друг у друга учиться. Топик стрижет травинки, и Катя, на него глядя, начинает травинки щипать. Ногами упирается, головой трясет, тянет изо всех своих птенцовых сил. Топик нору роет, Катя рядом крутится, тычет носом в землю, помогает рыть. Зато когда Катя забирается на грядку с густым, мокрым салатом и начинает в нем купаться, трепыхаться и подскакивать, к ней на обучение ковыляет Топик. Но ученик он ленивый, сырости ему не нравится, купаться он не любит, и поэтому он просто начинает салат грызть. Катя же научила Топика воровать с грядок землянику. Глядя на нее, и он стал объедать спелые ягоды. Но тут мы брали веник и прогоняли обоих. Очень любили Катя и Топик играть в догонялки. Для начала Катя взбиралась Топику на спину и начинала долбить в макушку и щипать за уши. Когда терпение у Топика лопалось, он вскакивал и пытался удрать. Со всех своих двух ног, с отчаянным криком, помогая куцами крыльями, пускалась вдогонку Катя. Начиналась беготня и возня. Однажды, гоняясь за Топиком, Катя вдруг взлетела. Так Топик научил Катю летать, а сам потом научился от нее таким прыжкам, что никакие собаки стали ему не страшны. Так вот и жили Катя и Топ. Днем играли, ночью спали на огороде. Топик в укропе, а Катя на грядке с луком. И так пропахли укропом и луком, что даже собаки, глядя на них, чихали.